Освоить разговорный чувашский за 18 занятий. В Республиканской детско-юношеской библиотеке в Новоюжном районе Чебоксар запустили проект по изучению родного языка для дошкольников, младшеклассников и их родителей. Кто подал идею, активно ли записываются на уроки родители с детьми, расскажем в нашем сюжете. Молодцы, ребята, матур аджазым, салам. Аджазым, эбир зеримбе баян, кильге былих черлих шинжен галажапыр. Никаких умных толстых книжек, на столе исключительно игрушки. В Республиканской детско-юношеской библиотеке посчитали, что таким образом освоить разговорный чувашский детсадовцам и младшеклассникам будет проще. Скажи, пожалуйста, Ксюша, авдан. Авдан. Петух. Петух. Давайте ему тоже дадим имя. Петя. Петя? Петя Петушок. Пириня авдан Петя ятла. Авдан Петя ятла. Идею запуска познавательных уроков на родном языке библиотекарям предложили родители дошкольников и младшеклассников, которые сами с трудом изъясняются на чувашском, а некоторые и вовсе его не понимают. А в школьном расписании, напомню, предмет к изучению стоит. Так что азы непростого в произношении языка знать все равно придется. Мы, конечно, будем брать в основном разговорную речь, чтение чувашских народных сказок, как на чувашском, так и на русском языке, чтобы малыши с самого маленького возраста слышали чувашскую речь, понимали ее и могли ближе уже к школе, к 1 классу, понимать и разговаривать, хотя бы проговаривать элементарные диалоги. Познавательные уроки оказались детям интересны. На первые занятия сразу записались 5 младшеклассников. Также мини-группы по изучению чувашского работают при детских садах и школах. Кроме того, библиотекари занимаются с детьми и родителями в индивидуальном порядке. Язык можно выучить и онлайн. На своих страницах в соцсетях и Ютубе библиотека выложила серию уроков, разбив их по темам, чтобы было проще усваивать материал. У нас большая семья. Перенчемье пызок. Хочу выучить слова насекомых на чувашском, потому что они мне очень сильно нравятся. На уровне правительства вопрос повышения престижа родного языка обсуждают давно. И вот теперь перешли от слов к делу. Глава республики распорядился разработать новый современный учебник по чувашскому языку и литературе. Причем пособие должно поступить во все школы и библиотеки в кратчайшие сроки. Последний раз учебное пособие издавалось в 2010 году. Прошло, во-первых, достаточно много времени. И сегодня дети совершенно другие. И для того, если мы хотим, чтобы развивался чувашский язык, чтобы сохранить наши главные самобытные традиции, конечно, нужно говорить с детьми на их языке. И мы с радостью вместе с Институтом образования, со специалистами, с преподавателями подготовим этот учебник. Пока, правда, не назван точный месяц выхода книжной новинки на рынок, но вполне очевидно. Работа предстоит кропотливая и нацелена она лишь на одно. Дома тоже на чувашском разговариваем, только с папой не очень-то часто, потому что он чувашского не знает. Ты будешь теперь, наверное, учить папу, да? Евгения Зиновьева, Екатерина Фомина, Вадим Владимиров. Вести Чувашия.